Что будет в ближайшее время? Что самого важного, интересного? То есть сейчас 2 чашечки кофе – это все про ближайшее время. И вообще, кофе чаще всего, конечно, используется традиционно для снятия информации о том, что будет. Хотя в моем исполнении кофе может звучать как против часовой стрелки, тогда я смотрю, что было, и подготовила настоящее. Потом по часовой, когда я смотрю настоящее, подготавливаю еще ближайшее будущее. И могу также отвечать на коучинговые вопросы, создавая кофе-коучинг. Поэтому обращайтесь за личными консультациями. Они всегда несут исцеляющий вашу жизнь и судьбу оттенок, просто даже потому, что вы начинаете расширять свою осознанность, свое осознанное присутствие в мире, и тем самым любая чашечка кофе в моем исполнении становится созданием некой такой программы, которая точно говорит, что у тебя есть для того, чтобы получилось. Вот как если бы Таро взять, все в прямом положении, что у тебя есть эти энергии, и они не в затыке. Поехали! Я думаю, что вы выбрали варианты. Я перехожу к первому варианту. Красное сердечко. Посмотрите, здесь, во-первых, душа плачет, человек очень сильно переживает. Во-вторых, очень мощно выбирается такой длинный, важный путь в жизни. И в данном случае, обращаю ваше внимание, наша дорожка героя пойдет даже с 2 сторон, но она в любом случае приведет, и стрелочка уже готова, ведет она к одному какому-то важному событию. Давайте посмотрим самое важное, куда указывает нам стрелочка. И это самое важное. Посмотрите, обратите внимание, это человек с длинными ногами, с несколько открытым таким, знаете, вот как бывает у шута в 22-м аркане, восприятием мира, потому что с распростертыми объятиями, руками. Здесь наш герой очень мощно из леечки, буквально из левой руки льет воду. И тогда мы уже прям, реально очень сильно похожи, да, на признаки 17-го аркана Таро, говорим о том, что человек выбирает физическую реальность, физический путь, то есть конкретно, что будет здесь и сейчас. И когда он льет воду, во-первых, силуэт очень похож на рыбку, и в данном случае ему нужно определиться, и он будет определяться. И благодаря ему герой чашечки, потому что туда вела стрелочка, определиться, где деньги лежат. И он будет определяться еще, где чувства лежат. Сразу здесь вспоминаем, да, что рыбы в оракуле Ленорман всегда означают любовь и деньги. И в данном случае обращаю ваше внимание еще вот на какую вещь. То есть рыбку-то наш герой, выбирая, очень мощно выберет гораздо ниже себя, да, то есть прям по грудь эта рыбка. И эта рыбка такая унылая, едва ковыляет потихонечку. Это рыбка человека, который нуждается в помощи. Но облагодетельствовав его, ты сможешь, товарищ дорогой, кто смотрит эту чашечку, тем самым помочь и себе. И в данном случае я могу уже сказать, что здесь очень сильно еще похоже на то, как если бы распростерла свои крылья буквально богиня Изида, и тогда бы мы уже этот образ точно будем трактовать таким образом. Посмотри, пожалуйста, на тени этого человека. Человека, с которым ты в ближайшее время будешь общаться, и для тебя буквально будет инсайт за инсайтом: вау, у меня такое было, или вау, я знаю, о чем он говорит. И когда ты будешь участвовать в этом разговоре, может быть, в решении какой-то его цели, задачи, проблемы, пока ты это делаешь для него, ты для себя выстроишь реально совершенно великолепную вот эту дорогу жизни, дорогу судьбы, которую ты будешь прокладывать уже себе самому. И этот разговор судьбоносен с человеком, который тебе буквально по грудь, где-то под мышками, в
Первое. Второе, он сутулится, человек, с которым ты будешь разговаривать. Вероятнее всего, это мужчина, который согнулся под тяжестью ноши. Но и еще хочу сказать, вот у меня очень мощно идет образ того, что за плечами у этого мужчины дети или ребенок. Но, на мой взгляд, их может быть либо одна, но это девочка, либо девочка и мальчик. И в данном случае вот что-то будет решаться важное для этого человека с точки зрения заработка, содержания детей. И еще может быть такое, что в котомке у него уже готово шикарное новое какое-то направление, новое решение, а он его не видит. Но в разговоре с тобой ты здесь гораздо светлее, гораздо больше. Ты для него прям как дядя Степа великан. Пока он тебе это рассказывает, как дядя Степе лилипут, он, получив помощь, поддержку от тебя просто даже в ходе беседы, общения, даст и тебе невероятную возможность поймать свою рыбку. Ну вот здесь говорю, помогая другим, поможешь себе, очень хорошо проиграется. И здесь может проиграться такая поговорка, когда я в своем глазу, в своем поле, пространстве бревна не вижу, а посмотрел, поговорил с человеком, да, соседом, там я уже и иголку в стоге сена найду. И это точно будет решаться вопрос о чувствах и о заработках. И это будет самое важное, потому что туда нас подвела наша стрелочка. Обращаю внимание, наша стрелочка ушла чуть-чуть дальше. Посмотрите, вот она пошла, да, и буквально дала вас самих. Вот здесь она пошла дальше, пока я рассказывала. И эта стрелочка привела к тому, что, вот видите, человек, с которым будет важна беседа, он на маленьком бугорке. Это уже напоминает нам ситху семерки посохов. Когда человек встает на бугорок и как будто обороняется, защищается от всего внешнего мира. А я всегда говорю, что по семерке посохов очень важно пройти прям по канату, иду я по канату, не вишу на канате, услышьте меня, а иду я по канату, но я могу настолько лавировать своим янь-инь, своим лево-право полушарием. Прямо сейчас можете представить, как ваше полушарие сначала правое, затем левое заполняется информацией, пока вы смотрите на мою чашечку кофе. И я тут еще наложу музыку соответствующую, и вы точно найдете решение своего вопроса. И это решение вопроса, там, где раньше приходилось упираться, доказывать, там, где раньше приходилось очень много тратить энергии на то, чтобы обороняться и защищать свою позицию, сейчас вы будете идти свободно по канату, услышав это от меня. А что значит идти свободно по канату? Это значит перестать бояться и перестать от этого мира закрываться, защищаться. Просто встала и пошла походка от бедра, как Алиса Фрейндлих, да, в служебном романе. И тогда у тебя действительно выстроится мощнейшее твое состояние. Я над любой ситуацией, дядя Степа, она такая маленькая. И все люди, которые в ней участвуют, буквально лилипуты по сравнению с тем, какой я. Вы сейчас услышали, что я сейчас сделала? Я сделала элементарный рефрейминг Вирджиния Саттер, пока рассказывала вам о своей чашечке кофе. И я еще раз поясняю, я не гадаю просто как гадалка Аза, которая просто говорит о том, что у тебя есть. А я говорю о том, как это можно повернуть с наилучшей, с наивысшей пользой для себя, выгодой, извлечением из того, что предстоит урока. А значит, ты к этой ситуации будешь готов, потому что ты, пока мое кофе смотрел, уже сдал экзамен. Именно поэтому у меня есть таро-коучинги, достаточно прилично стоящие, но они того стоят. И есть кофе-коучинги, вернее, кофе-коучинги, которые того стоят. Услышьте меня, ребят, я реально работаю с точки зрения распаковки, раскрытия ваших бессознательных процессов, которые готовы выйти и пойти. Итак, вывод прям просто вот по этой маленькой истории. Вы видите, сколько тут историй, да? Я не говорю вот, что попал, куда попал. Начала с самого важного, куда вела вас стрелочка вашего собственного бессознательного. И вот сейчас вы осознаете, в ближайшее время, ну, я так думаю, что здесь, знаешь, пройдет, может быть, дня 2-3. И обрати внимание, что, а вот мне вообще говорят, к концу этой недели,
к концу недели, с момента просмотра кофе-коучинга, ты узнаешь, о чем я сейчас говорю, а самое главное, поняв это, начнешь действительно действовать. Продолжение кофе-сериала следует. Подписывайся, ставь лайк и напиши в комментариях, насколько тебе понятна разница между кофе-коучингом и простым гаданием на кофе.